Приветик, сегодня у нас будет The Baby in Yellow. Начинаем. Ура! Что тут делать нужно? Я играла здесь только 1 год назад, уже не помню ничего. Печенька в шоке. Ладно, сожру другие. Подготовьте к Надо русский язык изучить и литературу заодно. Нет, я не знаю, может он здесь. Где этот дебил? Ой, индейка. Индейка, а чё они там? Жопа большая у нее. Приготовить надо. Сейчас возьмем ее. Так, нам надо малыша найти. А что он делал? Чел, ты... Что ты смотришь? Лучше бы Геншин поиграл. Посадите малыша на стульчик. Посадили, я тебя не оставлю тут один. Еще сожрешься без меня. Чё? Гад. Возьмите деньку юкорный бабой. Я поняла. Возьмите индейку в холодильник. Я взяла. Положите индейку в духовку. Окей. Кстати, что будет, если его вместе с индейкой положить? Блин. Так, короче. А чё? Да ёкарный бабай. Кстати, она реально, что ли? Я сломала игру. Добавьте украшения на елку. Так. Что это такое? Это дверь. Уже можно забраться? Окей. О, что это? Это мне подарок, да? Скоро. Ну ладно, мы идем отсюда. Тут музыка нагнетающая. Нам как-то поспокойнее. Потушите огонь. О, этот. Положите. Почему она... Ну, вы как бы... Лысая чмо. Понятно. Понятно все с тобой. Ты... Вот ты обосрался, как всегда, да? Ну вот ты иди к своим. Лысый пердаль. Ладно. Ты подумала о своем поведении? Надеюсь, да. Пойдем. Наверху это типа сюда, да? Кто-то, видимо, старался. Надо разорвать. О, доктор, наказание ты будешь... Ты подносят в управление. Наказание ты будешь ходить в грязных пеленках. Обосранный, красивый, но... Короче, обосранный будешь ходить. Понял меня? Высочку. А ему не жирно будет? Хотя он уже поел, это будет для меня. Что мне страшно. Но мы ничего не боимся, да? Я же понимаю, что там... Думаешь, ты умеешь играть в снежки? Я тебя обыграла. Какой раз уже? Кстати,
Кстати, мои любимые, у вас есть уже снег на улице? У меня нету, его кто-то сожрал, походу. Что фигня? Давайте мы... Тварь. Я хочу маринованную индейку. Так тебе и надо, короче. Ёпернуть, это что делать? Игрушка в коробке. Нет ручки, чтобы повернуть. Ну, пойдемте поищем. В чем проблема пойти поискать? Так, ты остаешься тут. Красивая музыка. Серьезно? У вас всегда так типа выскакивает индейка из духовки? Вот у меня, например, да. Что ты так смотришь? Это моя индейка, убирал свои глаза от нее. Ты не съешь. Ну ладно. Рождественский ужин с семьей. Тут какой-то коза, кот, заяц и плющ. Вау, спасибо. Накормил. Вкусно-то как. Машинка-трансформер. Воу. Ладно. Чё тут? Что ты так смотришь? Это мои игрушки. Так себе надо. Понял. Чмо лысый. Ты чё? Чё мне все обломалось? Ты? Лысый, чмо. Уложите малыша. Не пистолет. Надо в глаза. Так, окей. Чё ты орёшь? Кстати, почему нельзя покачать? Я бы хотела покачать. Ну, на тебе утку. Ты Понятно. Понятно. Что за будет ему игрушку? Что будет ему игрушку? Тварь. Так, ну... Умный пистолет, давайте его. Так, ну на, короче. Вот что, успокоился, да? Тварь! Ты не охуел случайно. Это кошка тут, да? Ну, что, плешать ему надо? Нифига себе. Поезд. О, поезда едут тут. Так, окей, я поставила сюда поездов, откуда вы здесь. Ладно. Я тебя насолю напоследок. Почему? Да ёперный театр. Так, если ты сейчас разобьешься, я тебе нафиг сама разобью. Еще. Так, ладно, кружка. Я думаю, она не разобьется по пути, да? Думаю, да. Почему она не... Ура. Так, окей, я буду смотреть вместо него камин. Ой, какая минутка. Кстати, прямо как на той фотографии. Что-то так мурчит. Миленькая кошечка. Мяу-мяу-мяу, да, иду я за тобой. А какого фига тут? Что мне страшно.
Кошка. Ой. Что это такое? Нет! Нет, подарок, подарки, подарки. Лысая чмо, подай мне ногу, подай мне руку, подай мне свое тело. Чмо лысая. Подарки теперь доступны во всех головах. Так. Веселых праздников. За это спасибо. За это спасибо. Сезонный контент теперь доступен во всех главах. Окей. Узнайте, куда вас ведет черная кошка в марте 2023. Подпишитесь на Твиттер, Дискорд, ТикТок компании ТМ Терибл. Отличный русский, прямо... Да? Машинка. Что за? Что это? Пузырь? Смотри, лысый. Лысое чмо.